Всем привет, котята! Вы на канале Лара Кошка. И сегодня мы будем играть в симулятор Дикой птицы. Сегодня я бы хотела с вами вместе полетать, поохотиться и поговорить об обновлении в Wildcraft. Именно в Wildcraft. Да. Ну, я не знаю, когда выйдет это обновление. Правда, я не знаю. Вот, мы сейчас об этом и поговорим. Некоторые писали, что это обновление будет 29 марта. Как сегодня 2 апреля, то оно не вышло, к сожалению, да. Не понимаю, почему оно не вышло. Но, скорее всего, разработчики, они уже делают обновления по моим принципам. То есть они готовят обновления, они что-то такое делают. И вот это вот все. Что делается в обновлении, то они и делают. Еще я писала, что я хочу, чтобы разработчики добавили в игру что-то. Вы можете набрать в Play Market Wildcraft, симулятор волка, и посмотреть отзывы. Вы там увидите, что там написано Лара Кошка, и прочитать мой отзыв. Я там, правда, что-то писала, но я не уверена, что разработчики это добавят. Хотя я очень сильно хочу локацию «Дождь в лесу», но я это написала, но потом сами все прочитаете. Вот, давайте делать предположение. Что же нам могут добавить в игру? В Wildcraft. Я так думаю, что что-то новенькое они точно добавят, но зверя это точно. Или там хотя бы новую локацию. Новую локацию я жду, конечно. Потому что нам уже давно эту локацию не добавляли. У нас где-то обновление было зимой, а сейчас уже апрель. Но я не знаю, когда разработчикам уже дойдет это, добавить, сделать обновление, то есть выпустить, обновление. Не знаю, когда, но нас убили. Нас убили. И что? Так, что-то непонятно. Я думаю, что что-то интересное разработчики точно добавят в игру. Это только наши мечты, наши предположения. Вот так вот. А сейчас, надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте больше лайков. Всем удачи, всем пока-пока.